Майнкрафт. Так, сегодня мы будем выживать. Так, будем немного дерева. Так. Добываем дерево. Так. Теперь крафтим немножко дерева. Верстак. Палочки. Ставим. Открафтим кирочку. Меч. И начинаем копать шахту. Ну, всё. Так. Сейчас немножечко камня и уголька. Оп. Так. Сейчас крафтим печку. Ставим сюда печку. Так, и что дальше? Скрафтим факел. Так. Беру кирочку. И добавим себе немножечко уголька. Ставим факел. Идем дальше копать шахту. Чего вы так быстро пришли? Чего вы так быстро пришли? Так, ну, выходим из шахты и пойдем строить дом. Так, сейчас берем. Так, строим себе небольшой домик.
Так. Так. Так, сейчас здесь строим. Так, сейчас крафтим еще одну кирку и пошли в шахту. Я решил здесь сделать шахту в доме, чтобы не ходить долго в шахту в дом. Чтобы не ходить долго в шахту. Чтобы не... Я сделал шахту в доме, чтобы не искать шахту. Вот железка, первая железка. Сейчас пойдем скрафтим себе каменную кирочку и добудем эту железку. Так, пошли. Идем домой. Будем добывать железку. Так. О, нашу железку. И сейчас... Я видео снимаю. Тоже Женя видео снимает. Так, добыли железка и немножко булыжника. Сейчас еще уголька отбудем и все. Так, все. Другой производитель. Не могу сказать, хуже, лучше, это можно показать по проблеме. Вот это шкура. Ну, каждая производит микрон. А это 150. Так. Сейчас построим домик небольшой, начальный для выживания. Так. Так. Иду еще в шахту, бо у меня закончился булыжник.
Так, сейчас там переплавится немножко железка. Так, и я пришел. Беру картон и дальше добывать булыжник. Сейчас сюда. Я даже не знаю, кто-то берет, я знаю, что для дома там торгуют. Так, железку добыли. И дальше булыжник. Нам булыжник очень нужен для строительства дома. Наверное, в этой серии уже дом не успеем достроить. Но в следующей серии дом будет сделан. Так, уже снаружи строим дальше дом. О, зомби. Так, ну, начало домика готово. Так, сейчас сделаем крышу большую. Зомби. Дома. Сейчас надо сделать двери нашего дома. Без дверей. Так. Так, строим наш домик и так, делаем крышу для нашего домика. Так. Всем пока, с вами был Ярик Бро.